чего утро начинается? ШБ. Доброе утро. Все, последние 20 кирпичин. Я забираю с утра, сейчас еду, забираю пену, мчу. Сегодня закладывается труба. Ну все, последняя партия на камин. Кирпича имеется в виду. А еще и привез пены. Всякой разнополой. Видите ли, теперь ему еще не просто кирпичи надали, моченые кирпичи. А, нифига не впитали уже сразу же. А, нет, второго не было. Ну все, наверное, это все заключительное. Все кирпичи. Он уже такой, все, говорит, последний раз я туда поднимаюсь больше, не ногой. А я пойду жахну кофейку и начну. Что-то на кофеек подсел. Никто не будет бу-бу-бу, да? Вот смотрите, уже сегодня все прибрал. С утра без дела не сидел. Сейчас мы леса сегодня разберем. И сегодня камин, царь камин сегодня воспрянет во весь свой, во всю свою мощу. Вот, лезем. Последнюю съемку сделать. Кладки, кладочную. Не последнюю съемку, кладочную. Все, исторический момент, последний кирпичик. Мне даже потом, я там ряды посчитаю, сколько вышло рядов. Это тара-тара-тара-та-та-та-та. Хватит тут прыгать. Рухнем сейчас. Содержик, да уже нагрузки нет никакой. Все пустое. Наблюдаем за работой. Блин, он даже не смотрит, видели, что делает? Видимо, каменщик всю жизнь. Все, ребята. Это последняя штука. На торец почему-то не приклеивается, а заполняется потом. Потому что она не клеится. Хорошо, что на последний ряд он меня не попросил леса ему сделать. Там еще тут ярус лесов 4-й. Все, я больше сюда не полезу. Такая она прям... Она получилась даже не такая, какую я представляла. Какую-то такая мощная. И она очень высокая, я хочу сказать. Она очень прям высокая. Все. Поздравляю себя. Официально кирпичная кладочная часть по камину закончена. Еще один этап пройден. Знаете, я даже буду грустить по... Такие делаешь, если что-то доходит до конца, и потом так раз уже все. А когда это все в процессе, кажется, да быстрее бы. Круто. Все, мы строили и наконец построили. Я вас поздравляю. Ура, товарищи! Что хотел сказать. Тот случай, когда результат превзошел ожидания. Картинка рисовала одно, но представление было, и этот сдвиг в сторону. Ладно, об этом я потом расскажу, когда сегодня мы сейчас уберем все леса и увидим его воочию полноценно, без всяких вот этих вот ограждений. Некоторые штрихи, то есть вот уголок снять, слишком расстояние до стропила вот такое. Будет она садиться вверх-вниз, но ее надо. Да ну, этот она, я думаю, не это. Не повлияет. С другой стороны сделаем. Он так запилил, все это хорошо. Здесь расстояние побольше, а тут слишком близко. Я все-таки не знаю, как это. Вроде стены эти сухие, но какая-нибудь усадка вдруг произойдет, что-нибудь просядет. Не хочу, чтобы его касался от пола совсем. Сейчас мне по ноге.
в завершающей стадии. Потянуть. Будет немного лучше. Просто не размахнуться. Удара нет. Я подержу. Только по руке не бей. Понятное дело. Если, говорит, ты еще раз по голове не ударишь, пока я не удержу. Как? Вот так вот. Ты хоть принял какое-то ударное участие в камине. Да какая, блядь. Тот случай, когда можно спрятаться за трубой, понимаете? Причем не одному. Понимаете? Я говорю, пиу. Спрятался за камином. Он просто охрененен. Сейчас все еще уберется, намоется. Просто стенка. Стоишь, ты просто такая. Будет тепло набирать. А пока не закрывать не будет, тепла не будет. Напутственные слова дает. А без шампанского она гореть не будет. Ребята, завтра с утра будем затапливать, потому что жарище на улице, это нереально. Ну и как бы да, в объектив не помещается в этот царь камин. Сейчас тут намывается все, там где-то подзаделывается все будет. Такой вот получился колосс. Это не окончательно. Ну, это еще кирпичом закончено, еще дел с ним, конечно, будет. Трубень. Это покажу сейчас трубу. Здесь заходишь, здесь вообще фундаментально. Вон она. Труба огромная получилась. Я хотел больше. Ее достаточно. Как бы она была чуть меньше, мы переложили, и печник мою мысль уловил и все-таки сделал прям побольше. Класс.